Здравствуйте! Всем приветик! Всем тем, кто зашел ко мне на канал. Дорогие мои, я вот шла-шла, пирожок нашла. Ну, это шутка, конечно. Я иду и вспоминаю, думаю, что ж я еще знаю такое, чтобы посоветовать людям. Вот. А вот что, у людей, у которых кто-то в квартире храпит, ну, допустим, там муж или жена, а вот спят они ночью, а он начинает храпеть. Разбудишь, он психует, нервничает, или она там. Я не храплю. Так вот, дорогие мои, у меня мама храпела, вот как поедем на море куда-то, вот. А она, как захрапит, я говорю, мама, не храпи, ну не храпи. Она, я не храплю. И вот я придумала вот такое средство. А знаете какое? А вот какое? Тишина. И вдруг мама моя начинает. А я так беру и делаю. 100% проверенность, да. И всегда помогала. Только начинает. Мы сразу... Все, человек переворачивается на другую сторону, и все. И он не обижается, что его там будят там и говорят, вот ты храпишь, а ему это обидно. А он говорит, не храплю. Попробуйте, дорогие мои. И вам, конечно, это средство очень даже подойдет и понравится, потому что ничего делать не надо, а храпящий человек и не обидится, и храпеть перестанет. Вот такое средство, вот такой советик. Все? До свидания.